школе ездить. Как ну, это было черный, серый, синий. А, это говорите, я вот дорога красиво. Как бы было чистенько, аккуратно смотреть. Черный, серый, там я был. Он не знал, ну, вот, очень есть. Артист нормальный, да? Нет. Реально, было больше сотки. Это не мой телефон. Не знаю. Сейчас знаешь, какой себе решил? Таиланд заказать. Заказывал такую и черную, полушаг. Моя любимая форма. Заказывали ее. Да. Короче, заказывал под нее вот эти штаны чисто, ну, такие охуенные, чисто спортики. Ну, вот, внизу на затяжку. Ну вот, они у меня стоят, они женские. Ну, охуевшие. У меня тоже такой же есть. Вот они ебучие, ну ты понял. Вот, смотри, представь, да, это кепка, они, вот, уже, я это заказал, но иду дальше. Потом надевается вот эта майка, понял, коллапс, туси с найком, все хуйня. На эту майку сверху одевается, братан, вот эта движуха, вот эта, я уже заказал. Она кожа, ебучая, она с капюшоном, чисто, бомба, понял? Вот. И под это все, братан, надевается вот эта бомба, понял? Они ракеты, братан. Слайдер был у сейчас. Это гель Кахана ТРВ2. Называется эта модель. Ебать, ты туда их просканировал. Тоже сейчас уже буду скоро зарплату получу, буду просто покупать весов, 8 весов. Ладно, очень. Блять, вообще, блять, я уже снес языки, но блеванул, да? Ебать, блядь,
как храпакал Арнольда. Ай,